Так, квадроцикл Yamaha. Переднее колесо получило удар и погнуло на 8 сантиметров. Колесо пошло назад. Будем тянуть. Давай, поехали. Эта точка вниз идет. Так, собрали. Диагонали на месте. Точки на месте. Дополнительные трубы для усиления приварили. Две стойки вертикальные. Вот эту вот площадку полностью обварили. И вот эту дополнительную трубу. Усилили конструкцию. Вот этим колесом пенек поймал. И погнул на 8 сантиметров, колесо ушло назад, погнуло рану. Работа выполнена, все окей.